Всем привет, дорогие друзья! Сегодня такой необычный запуск. Запустил 4G13 и есть какой-то скрип. Мы его слышим. Предварительно я подтянул ремень генератора. Это не он, что-то другое. Сейчас мы все увидим. Будет очень интересно. Кстати, скрипит, получается, ремешок гидроусилителя. Смотрите, сразу видно. Круто, да? Генератор натянутый, как я и сказал. То есть нормально. Он холодный абсолютно. А тот, который скрипит, он красный. Вот он, где мой палец. Смотрите, насколько он сильно нагрелся. Он нагрелся больше, чем мой палец. Интересно, вот рука. Классно. Я никогда не думал, что можно тепловизором сразу понять, какой ремень скрипит. Это реально фантастика. Просто фантастика.